Привет всем, кто интересуется арендой или покупкой недвижимости в Аргентине. Сегодня мы расскажем вам об основных условиях и типах аренды, покажем районы для проживания и рассмотрим вопрос безопасности, а также покажем, где и как выбирать жилье в этой удивительной стране. И самое главное, мы составим пошаговый гайд для тех, кто уже начал проходить или собирается пройти этот путь. Видео получилось большим, поэтому мы разделили его на две части. Устраивайтесь поудобнее и поплыли. Что касается безопасности в Аргентине, то все сильно зависит от района, города, где вы живете и так далее. Вот, например, мы с ребенком гуляем на детской площадке во время сиесты в довольно тихом и спокойном районе. Вещи свои оставили вообще без присмотров в другом конце площадки. Это не значит, что так нужно поступать, но я показываю, что есть районы, где реально безопасно. Может быть, мы просто еще не нарвались, но попробуем еще чуть-чуть понарываться. Шаг номер 1. Изучение вопроса безопасности того или иного района, который вас интересует. Вообще, тема безопасности в Аргентине довольно сложный предмет, поэтому мы рассмотрим ее вот в этом видео. Ссылка на него появится здесь. А здесь, в этом выпуске, мы для вас ответим на самые основные вопросы и поможем вам определиться все-таки с выбором района. Вот это запись с камер наблюдения на доме в центре Кордовы. Как видно, в темное время суток к одинокой девушке подбегает малолетка в шлеме, спрыгнувший с мотоцикла, и с горем пополам отнимает у нее телефон. Сейчас вот он вылетит. И в это же время подъезжает второй мотоцикл, с него спрыгивает еще кто-то, и у другой девушки тоже что-то отбирает на той стороне улицы. Затем грабители, так называемые, прыгают обратно на мотоциклы и скрываются. А это тоже центр города. Работает простая шпана, живущая неподалеку от площади Америк, в районе ГУМС. Подобным в Аргентине в основном занимаются несовершеннолетние, потому что для них не предусмотрена серьезная уголовная ответственность. А наказывать их самостоятельно может быть чревато для вас самих, тогда ответственность уже ляжет на вас. Как видно, щеглы переходят дорогу, а затем уже бегут с вырванной у женщины сумочкой при свете дня. Да я и сам, если честно, пока записывал второй дубль предыдущей подводки в опасной Вилья Сибуру, углублялся в нее все дальше и сам едва не стал жертвой. Но не тут-то было. Получилось довольно весело. Шаг номер 1. Изучение безопасности того или иного района, города, который вас интересует. Вообще, тема безопасности в Аргентине довольно сложный предмет, для изучения которой потребуется отдельный выпуск. И вот ссылка на этот отдельный выпуск. Здесь же мы поможем вам ответить на самые насущные вопросы и выбрать все-таки район. А когда вам удастся оттуда унести ноги, так ничего и не отдав тем, кто вас это будет просить или требовать, можно, переведя дух, продолжить изучение вопроса безопасности районов. Имейте в виду, что, делая ноги из подобных районов, вы должны быть предельно внимательны, потому что у них там все заодно. И тот даже какой-нибудь мужичок, который с виду может показаться совсем безобидным, может бегущему тебе попробовать подставить подножку или чем-то бросить, или что-нибудь еще. Будьте начеку. Я сейчас нахожусь в районе Урка, который мне очень нравится. Посмотрите, как здесь круто. Какие тачки стоят. Очень тихо и спокойно. Очень безопасно здесь. Вот так выглядит улочка, например. К вопросу безопасности различных районов я бы хотел добавить, что в северо-западных районах города вы довольно часто можете встретить вот подобные будочки. Сейчас я покажу. Где находится охранник или сторож
В общем, человек, который ночью дежурит и устраивает обход территории. То есть он обходит квадру с фонариком. И я не раз видел, как проезжающая патрульная машина полицейских, они постоянно со включенными мигалками, кстати, ездят, получали сигналы от такого человека. Он им что-то фонариком махал. Ну, наверное, якобы все хорошо в этом, на его участке, скажем так. Что ж, шаг номер 2 – это поиск жилья на краткосрочную аренду, для того, чтобы была возможность определиться с дальнейшими планами и с местом дальнейшего жилья. И шаг номер 3 – это поиск жилья в долгосрочную аренду, либо покупка. Мы объединяем эти два шага под одним вопросом: где и как искать жилье в Аргентине. Итак, самый первый и простой вариант – обратиться к так называемым помогаторам. С одной стороны, вы поможете соотечественнику, успешно делающему или пытающемуся делать бизнес на чужбине. А с другой стороны, здесь нет ничего такого сложного, что нельзя было бы сделать самим. Просто имейте в виду вот это. Самый надежный способ – это доски объявлений и агрегаторы. Вот список самых популярных из них. А чуть позже мы вам покажем примеры и лайфхаки поиска. Вот этот вариант хорош для выполнения поиска в фоновом режиме. Многие собственники не сотрудничают с агентствами и риэлторами и не выкладывают свою собственность на указанных сайтах. Зато, найдя такую табличку с надписью «Алькила» на интересующем вас варианте, вы можете запросто звонить либо писать на WhatsApp и договариваться непосредственно с собственником о взаимовыгодных условиях. Многие из вас закономерно спросят: так а почему не обратиться в агентство недвижимости? Ну, просто потому, что в привычном нам понимании их здесь практически нет. На их месте работают либо частные риэлторы, либо микроагентства, которые курируют всего по несколько объектов недвижимости на протяжении всего срока действия контракта. Это значит, что все взаимодействие между арендатором и владельцем жилья происходит через них. Оплаты, решение любых бытовых вопросов и так далее – это их дополнительная нагрузка помимо поиска жилья. Поэтому наша рекомендация – искать сначала жилье, а агент к нему приложится сам. И затем у него вы спросите, нет ли для вас еще чего-то подходящего. И еще пара лайфхаков. Первое. Даже свое первое жилье лучше искать всюду, потому как, найдя его и сняв даже на Airbnb или Booking.com всего на одну ночь, вы получите контакт владельца, с которым впоследствии, если жилье вам действительно понравится, сможете договариваться о долгосрочной аренде, как это не раз делали наши друзья. И второе. Для повышения своих шансов в таких переговорах вам важно понимать, что главным страхом аргентинца являются арендаторы, которые не платят, потому что по закону он практически не может их выселить. Поэтому будьте готовы предложить предоплату на несколько месяцев вперед, а может быть и на год. Ну а теперь давайте все-таки попробуем найти наше первое жилье в Аргентине. Итак, давайте на примере поиска однокомнатной квартиры разберемся, что предлагает местный рынок недвижимости в Аргентине и по какой цене. Начнем мы с сайта airbnb.ru, который всем хорошо знаком. Выберем для начала город Кордова, будем писать латиницей. И сразу прошу обратить ваше внимание на то, что есть вариант Кордова, Аргентина, и дальше есть вариант Кордова, Капиталь и Кордова. Это означает, что есть провинция с названием Кордова, и в которой находится город. Капиталь — это столица, переводится. И давайте для примера выберем даты с 1 по 31 мая, для того, чтобы увидеть цену со скидкой. Мы видим, что есть варианты какие-то за $389 в месяц. Также есть возможность посмотреть карту, дальше уже просто по критериям или даже по эстетическим каким-то взглядам можно себе что-то подобрать. Также, если вы уже определились конкретно с районом, который вас больше интересует, вы можете смотреть и там. Например, вот есть какой-то вариант за 293, но я подозреваю, что это не самый благополучный район. На букинге мы можем видеть цену в песо. Для того, чтобы понять, сколько это в долларах, я рекомендую на сайте dollaroi.com посмотреть актуальный курс. То есть мы вот эту цену делим на 490, получаем $521.
Теперь давайте посмотрим на наиболее популярные сайты в Аргентине. Это ArgenProp, ZonaProp и Mercado Libre. Выбираем не alquiler, что означает аренда, а выбираем alquiler temporal. Здесь это количество спален, здесь это тип жилья. Департаменто означает квартира. PH это нечто вроде дуплекса или таунхауса. Касса это частный дом. Ну и дальше нас в принципе сейчас не интересует. И отсортируем сразу по цене. Menor precio это минимальная цена. Видим, что цены на краткосрочную аренду начинаются с 6500 песо. Вот этот значок доллара означает песо. 6500 песо это цена в день. То есть если мы разделим 6500 на 490, увидим 13,2. И потом мы умножим на 30 дней. Это получается $397. Посмотрим, что за эту цену нам могут предложить. Одна из особенностей этих сайтов в том, что вы можете получить контакт либо владельца, либо агентства. В нашем случае мы видим, что это агентство. И контакт чаще всего через WhatsApp. Это, в принципе, наиболее удобный способ, потому что в процессе вы можете использовать переводчик. Еще остаются два сайта. Здесь алгоритм примерно такой же. Мы начинаем с выбора города. Можно выбрать сразу тип жилья, который вас интересует. Мы в данном примере рассматриваем именно квартиры. И здесь тоже нужно выбрать тип аренды. То есть у нас сейчас стоит просто аренда. Comprar это купить, temporal это то, что нас в данный момент интересует. И выбираем сортировку не по релевантным вариантам, а baratos это значит дешевое, что ушли у нас сначала. Без цены, я подозреваю, это будет такая замануха, как и у нас часто может применяться. То есть вы звоните, вам говорят, ну, давайте тебе что-нибудь предложим. Вот 10, и с таким значком, ну, это скорее всего именно $10 и будет. Вот 6300 песо. То есть вариантов достаточно много. Вы можете смотреть либо в виде списка, и это прям тут можно пролистать фотографии, либо вы можете переключиться на вид карты. Прямо отсюда доступна возможность связаться с агентом либо с собственником. Кстати, вот можно увидеть по этому значку, это является агентством или собственником. Как видим, это значок одного агентства, это значок другого. Сейчас мы пролистаем дальше, я покажу, как выглядит значок непосредственного собственника. Вот он. Dueño Directo означает прямой владелец. Вы можете добавить выбранное. Кстати, рекомендую на эти сайты залогиниваться под своим имейлом, потому что после такого поиска вам на имейл будет приходить подборка из 9 вариантов, которые прекрасно удовлетворяют вашим критериям поиска. Это очень удобно и помогает экономить время. Давайте посмотрим на карте, что можем увидеть. Вот она, Кордова. То есть на сайте ZonaProp, как правило, больше вариантов, чем на ArgenProp. Ну, по крайней мере, что касается Кордовы, так точно. Вот есть варианты и за 10 тысяч песо, и за 9,5, все, что мы видели. Можно выбрать интересующий ваш район, либо что-то в центре. В центре вариантов, конечно, будет больше. Вот и за 6300, то, что мы находили. Прямо тут можно тоже пощелкать фотографии и так далее. Ну, я думаю, что поскольку эта цена указана за день, то при аренде на месяц вы запросто эту цену с арендодателем отрегулируете, как вам нужно. Ну и давайте рассмотрим еще третий сайт. Это Mercado Libre com.ar. Многие думают, что здесь нужно предварительно зарегистрироваться. Вот, пожалуйста, мы не залогинены. Заходим в раздел Inmuebles, то есть недвижимость. Выбираем, что нас интересует. Venta – это продажа. Alquiler temporal – это то, что нам надо. Можно оставить departamentos, то есть квартиры. И давайте точно так же введем название города. Искать. Можно также искать на карте сразу же. Отсортируем варианты по цене. Наша цель в данный момент – сравнить просто цены. Кстати, вот, пожалуйста, здесь мы можем видеть, как обозначается доллар чаще всего в Аргентине, то есть USS. Либо, вот если мы видим один значок доллара, это значит песо. И как сообщил нам один из наших подписчиков, этот значок придумали испанцы для обозначения их валюты, а американцы потом благополучно у них это позаимствовали. Тут тоже мы можем видеть, что достаточно вариантов по вменяемым ценам. То есть нужно потратить, конечно, какое-то время на поиск, но нет никакого труда в том, чтобы найти себе что-то самостоятельно. При этом, будучи уверенным, что вы находите именно то, что вам нужно. 6000 это $12,2. Ну вот, а теперь предлагаем послушать опыт наших соотечественников. Привет, друзья! Это Илья, наш товарищ, который живет тоже в Кордове. И я, с вашего позволения, позадаю ему вопросы, и с его, конечно, позволения, о том, где он живет, как он нашел этот дом и, в общем, такого плана. То есть ты, Илья, прожил какое-то время в Буэнос-Айресе, насколько я понимаю? Да. Сколько месяцев? С июля до Нового года, до января, получается.
Там вы, получается, снимали в краткосрочную аренду, да? Нашли на каком сайте? Там нам просто помог человек. Мы приехали, случайно познакомились с девушкой, она помогла. Ну, я не знаю, на Фейсбуке, по-моему, она нашла ее. И живя там, вы уже искали жилье здесь, в Кордове, правильно? Мы просто через какое-то время поняли, что Буэнос-Айрес нам не очень подходит, поэтому стали искать варианты. Вот, смотрели на Кордобу, и в Кордобе я уже сам нашел через Меркадо Либре вариант. Да, и я просто списался с человеком через WhatsApp. Все, спросил у него, задал вопрос, он сказал без проблем. Приезжай. Там проблема была одна, что нужно было, чтобы забронировать, нужно было внести ему предоплату 20 тысяч песо. Скинул на карточку, и все. А было такое, что тебе в ответ приходили аудиосообщения? Если да, то что ты делал? Были такие аудиосообщения от него, но тоже вопрос решаемый. Ты на компьютере просто открываешь это аудиосообщение и с телефона его открываешь через Google. Ой, не через Google, а через Яндекс.Переводчик, я им пользовался. Все, он практически все переводит. Здесь еще есть один момент, на котором я бы хотел остановиться. Когда мы приехали заключать договор, я привлекал обязательно переводчика. Потому что договор нужно изучать не через Google Translator, а уже прям, чтобы человек почитал и конкретно ответил на твои вопросы. И кроме того, в этот договор, в проект договора мы внесли изменения, потому что, не все там нас устраивало. И есть еще один момент важный. У него в этом договоре не было, то есть было указано, что есть опись, но описи не было. Вот. И как мы вышли из этой ситуации? Мы просто предложили в проект договора включить ссылку на Google Диск, отфотографировали все абсолютно, все вещи, которые там стояли, предметы мебели, посуду, там все, что было. И скинули на этот Google Диск, и там было видно и их количество, и их состояние текущее. На что-то даже мы видео записали, там вазы какие-то там повернули. Вот. Он согласился, без проблем сделал это. Это вообще отличный подход, такой довольно прогрессивный, я бы сказал. И напомни, пожалуйста, ты сказал, что договор он вообще какой-то просто сам скачал из интернета. То есть вы юриста никакого не привлекали для этого? Нет, мы юриста никакого не привлекали. Он скачал типовой договор. По-моему, это был договор для услуг связи, что-то подобное. Он его просто чуть-чуть переделал. Девочка, которую мы привлекали, она прочитала, мне перевела. Мы что-то внесли, какие-то изменения. Получается, сработали без привлечения риэлтора, там, без каких-либо гарантий, без ничего. Но вы снимаете как бы на краткий срок сейчас, да? В этом случае, да. Просто там был просто еще один момент, потому что нам, чтобы эта квартира досталась, нужно было еще месяц здесь прожить. В смысле, в другой квартире. Дождаться, пока она освободится. Да. Поэтому вот для того, чтобы найти было еще одну квартиру на месяц, мы уже привлекали человека отдельного. А с этим, да, переводчик просто нам потребовался, чтобы в момент заключения договора, чтобы все прочитать, все. Хорошо. И получается, сейчас вы платите какую-то фиксированную сумму, как вы договорились, в долларах, правильно? У него стоимость была в песо, но он предложил вариант, чтобы ее не индексировать, просто перевести ее в доллары. И я согласился, тем более, что я ему предложил встречно, чтобы я перечислял ему в USDT. Он согласился, и теперь вообще всех все устраивает. И у вас по поводу срока, интересно, какая договоренность? Договор мы заключили на 3 месяца, но с возможностью продления без проблем. Если не трудно, опиши, что в итоге ты получаешь и за какую сумму. Но этот дом не совсем за городом, это дом буквально сразу на объездной находится. Вот, что получаем? Это закрытая территория. Охраняемая. Охраняемая закрытая территория. Более того, это закрытая территория на закрытой территории. То есть это даже второй контур даже. Вот, на территории у нас наш домик. Там всего, может, 20 домиков стоит. Вот, двухэтажный домик, 2 спальни. Полностью мебелировано все. Плюс бассейн большой. В эту сумму входит все абсолютно платежи. Мне тоже сказали, что я не должен превышать по коммуналке 5000 песо. Если я их превышаю, то я буду доплачивать. Но мы пока не превышали. Вот. Договорились мы в итоге на $544. В USDT. И получается, что у вас есть 2 спальни, то есть это непосредственно чисто спальни. Потом у вас, я так понимаю, должна быть, наверное, какая-то общая гостиная с кухней совмещенная.
Да, первый этаж это общая гостиная с кухней, на втором этаже 2 спальни, 2 туалета. Ну и есть еще территория, задний двор, на которой расположен мангал. Ну, отлично. В принципе, картина понятна. Может быть, ты хотел бы что-то добавить вот людям, у которых стоит вопрос, как же найти жилье здесь быстро, и у которых есть какие-то, ну, из-за незнания, да, страхи каких-то подводных камней. На самом деле все просто. Открываете, чем больше у вас вариантов, тем как бы вы отфильтруете себе самый лучший выберете для себя. И не нужно просто бояться, звоните, пишите, если вы можете разговаривать, если не можете, через переводчик, нужно просто общаться с представителями, указанным в объявлениях, все. Сайтов основных я смотрел: Argenprop, ZonaProp и в Фейсбуке тоже смотрел, но Facebook это Marketplace, да? Да, Marketplace. Вот, и в итоге на Mercado Libre я его нашел. Сейчас ты доволен домом? Нету желания искать что-то другое? Сейчас я доволен домом. Может быть, есть вопросы к району, потому что мы находимся, ну так скажем, в отдалении. Еще, кстати, момент один есть. Если бы я не был автовладельцем, то это было бы, наверное, плохой вариант там жить, потому что, ну, есть сложности транспортные. Вот, поскольку у нас автомобиль есть, мы этих сложностей не испытываем. Но дети, их эти сложности испытывают. То есть они привязаны к нам, получается, сейчас. И в целом по району, с точки зрения безопасности, раз ты говоришь, что у вас зона огорожена, и даже там двойной контур, грубо говоря, то есть если вы выходите вечером за пределы этого контура, самого внешнего, это получается довольно опасная территория для прогулок там тех же? Да я не думаю, что она опасная, там вообще просто никого нету на этой территории. Там просто делать нечего вечером. Ты вышел и на дороге оказался. Итак, привет еще раз. Это у нас Дима, парень, который... Привет, да. Парень, который 2 месяца назад вроде бы как приехал в Кордову, и до этого 2 месяца он прожил в Буэнос-Айресе. Я попрошу Диму немножко рассказать о его опыте поиска жилья и в Буэнос-Айресе, и здесь, в Кордове, и рассказать, что он в итоге нашел и за какие деньги. В Байерсе мы искали квартиру 2 месяца. Искали мы ее довольно большую, так как у меня 3 детей, с супругой 3 детей. И мы хотели хотя бы там иметь 2 спальни помимо зала, в идеале 3. С 3 спальнями практически найти невозможно. Это в Буэнос-Айресе? Да, в Буэнос-Айресе практически невозможно. Мы живьем посмотрели, наверное, объектов 25, а контактов с различными агентами недвижимости около 100 у меня было. То есть с кем я уже связывался или переписывался, или созванивался. Мы смотрели, в итоге мы по городу ничего приличного не нашли. Ну, приличное в нашем понимании, то, чтобы было для нас комфортно, чтобы была приличная, более-менее приятная кухня, ванна. Это самые такие основные вещи, на которые мы смотрели. Вот, как правило, комнаты более-менее такие приятные, а ванна и кухня, туда даже заходить иногда не очень. Попадалась вам, извини, что прибиваю, цветная сантехника, типа там коричневая, голубая? Розовая, зеленая, да. Когда-то в России это такое же было. Но тут такое, знаешь, вот смотришь на все вот эти вот квартиры, которые сдаются, очень похожи они на пережитки вот Советского Союза, вот то, что у нас там было. На кухне плитка далеко не везде лежит. Если лежит, то, может быть, там вот по всему периметру на полстены только возвышается. Вот. Ну, в общем, по квартирам как-то было очень грустно, при этом ценники зашкаливали. То есть за $1100 это была вот такая вот средненькая, не очень такая комфортная, приятная квартира. Извини, пожалуйста, сейчас перебью. Это вы начинали искать осенью 22 года, да? Мы приехали 19 декабря, и это уже каникулы. Никто не работал, не отдыхал. То есть, по сути, активный поиск начался где-то числа с 5 января, когда вышли на работу аргентинские все, подрядчики по недвижимости. Вот такие цены были. То есть, меньше 1000 вообще даже смотреть было бессмысленно. Вот. Пошли мы смотреть, за город. Мы, в принципе, любим за городом жить. В Москве тоже, в Подмосковье жили. Из Москвы уехали, очень шумно, не любим. И смотрели тигры, смотрели... окрестности тигр какие там, я уже забываю. Нордельта, да, вот эти вот вещи, да.
довольно долго ехать от Байерса было, от центра. Транспортная доступность, ну, так себе, в общем-то, она есть. Извини, но транспортная доступность, я тут позволю себе не согласиться, там очень хорошо налажен транспорт в виде типа поезда. Поезд есть, да, но не каждый приятный и хороший домик, который мы находился вблизи этого поезда. Значит, до поезда надо добраться как-то, либо на автобусе, который там тоже не часто ездит, либо такси, который тоже не часто там, не быстро приедет. Вот. Там ценники начинались, ну, за приличный такой домик, от 1500, такой небольшой домик, таунхаус, без мебели, это точно был. И, ну, не совсем свежая отделка. Извини, сколько спален? 2 спальни. Что-то более свежее с 3 спальнями от $2000. Поэтому мы как-то вот подрастроились. В принципе, не могли найти то, что мы хотели, если даже не смотреть про деньги. И посмотрели в сторону Кордовы. Посмотрели Кордова, приятный городок, поменьше, тоже вроде бы крупный, да, миллионник. Но тут более низкая жилая застройка, ну как-то поспокойнее, потише, люди как-то вроде бы тоже не такие напряженные, как это положено, не в самом крупном городе. И вроде бы как по удаленке мы смотрели, ценники здесь должны были бы пониже. Нас еще привлекло то, что в Кордове более теплая погода, примерно на 2-3 градуса в среднем, да, и более короткий зимний сезон. Еще и более сухой. И сухой воздух, да. Сюда приехали, заселились в отель. И начали искать тоже. Искали мы где-то, ну, недели 4 здесь. Да, примерно 4 недели мы искали квартиру. Сейчас, извини, уточню. А вы вот все временное жилье в виде отелей искали через какие сайты? В основном Mercado Libre и Zona Prop. Вот эти мы использовали. Что-то мы как-то на Facebook не дошли. А скажи, вы не смотрели типа Booking, Airbnb, вот это все? Нет, туда мы не залазили. Ну, как мне казалось, там априори должно быть дороже. Мы ориентировались больше на долгосрочную аренду и ориентировались на квартиру или дом без мебели. То есть мы посчитали, что это по итогу за год выйдет в те же деньги, а то и даже мы сэкономим $1002. То есть снять квартиру без мебели, плюс купить там примерно на $6000 там мебель и технику. Даже в каких-то случаях получалось $2000 за год сэкономишь, а в следующем году это будет около $8000. То есть вполне такая рациональная штука. При этом захотел переехать, мебель также можно быстро продать. Здесь спрос на качественную мебель недорогую, бэушную высокий. По поводу документов. Ну, с нами готовы были заключать и длительные контракты, ну, без всяких документов. То есть мы приехали, ни прикарий, ничего нет. Вот мы вот туристы. И есть ребята, которые помогают получить не страховку, как это называется? Гарантию? Гарантию, да. То есть для длительной аренды нужна гарантия. Покупка гарантии своей платежеспособности в специальной компании – вот это по-настоящему грамотное решение. В компании «Гарантия», куда мы обращались сами и которую смело можем вам советовать, все это делается легко и быстро. Для начала вам потребуется подтвердить ваш стабильный доход, либо наличие у вас суммы денег, достаточной для погашения контракта. В последнем случае в качестве свидетеля может выступать ваш совершеннолетний родственник, либо супруг. Вознаграждение компании «Гарантия» составляет одну ставку месячной аренды, умноженную на коэффициент 2.16. При этом, оплачивая наличными, вы получите скидку 20%, при банковском переводе 5%. И ко всему этому добавляете 5%, если назовете промокод АКАСА. Ссылка на сайт компании в описании к этому видео. Мы говорим, мы можем такую гарантию предоставить. И, в общем, все соглашались, да, вполне нормально. Никаких других документов не требовалось. Ну, с 3-месячным контрактом временным еще проще. Никаких гарантий не надо, платишь депозиты и вперед. В Кордове мы жили тоже на временной квартире. Здесь оказалось не настолько больше квартир, как нам казалось, они еще попроще. С 3 комнатами вообще не было, мы не нашли ни одну свободную. Поэтому смотрели уже исключительно таунхаусы. Хаусы на картинках все красивые, приезжаешь, все такое пошарпанное, потисканное, уже не совсем то. В общем, у нас уже заканчивалась аренда нашего временного жилья, продлить мы никак не могли, там уже другие ребята были в записи. И у нас вот один день оставался, мы думаем, поедем, посмотрим один дом, вот, и, скорее всего, возьмем его. Приехали где-то в 12 часов, он оказался не очень приличный, не очень качественно сделанный. Мы договорились, что там поменяют нам покраску, все сделают, и уже заедем завтра. И тут вот
Хотя не очень нравился. И дом стоил это $950 без мебели. И тут в 3 часа дня, например, она звонит, на WhatsApp пишет местный агент, аргентинская девушка, и говорит: вы вроде бы искали жилье, вот есть такой-то домик, такой-то таунхаус, $900 стоит, 310 тысяч песо. Я сразу скажу, что потому что меняется курс. Смотрим на картинках, красиво, и он с мебелью, с техникой, все вроде бы здорово. 3 спальни, как нам нравится, недалеко от города. Дом оказался офигенный, прям новенький все, и мебель, и большая кухня, и 3 санузла, и техника есть, и даже там оказался бассейн, на котором мы не знали, прям на территории. Печка, то, что мы хотели, Париша. Я говорю: берем. Когда хотите заехать, она меня спрашивает. Я говорю: завтра в 12. Для нее это был шок 100%. Это был второй шок, да. И я объяснил опять-таки, либо мы заезжаем в 12, либо мы уезжаем в другой дом. Она созванивалась, значит, с кем-то там из руководства, я так понимаю. Ну, в общем, порешали о том, что можем заехать завтра. И они сдают 4 дома там под одним хозяином. Нам сразу сообщила она, что мы заедем в один из них, но по факту продолжительную аренду у нас будет в другом доме, в соседнем. То есть 2 недели мы живем в этом таунхаусе, и через 2 недели должны будем переехать в следующий. Ну, нас это устроило. 2 недели мы так и быть еще посидим, и вот это 10-е жилье, я потом посчитал, с момента выезда из России, это 10-е место жительства. А скажи, пожалуйста, вот в плане документов, насколько я понял, это у вас получается длительная аренда, верно? Она по договоренностям длительная, то есть мы сказали, что нам надо жить от года и дальше. Но контракт они захотели заключать исключительно по 3 месяца. И в какой валюте у вас договорена стоимость оплаты? В песо. Каждые полгода будет повышаться плата на 18%. Я предложил: давай я буду платить в долларах, но без повышения. На это она сказала: нам все равно в чем ты будешь платить, но повышение должно быть. Но мы сторговались до 12% за год. За полгода. Повышение 12%. Слушай, ну это интересно. Я вот по наблюдениям, аргентинцы как-то довольно недоверчиво относятся к доллару, как будто доллар тоже обесценивается. Но на самом деле это не так. И это понимают далеко не многие аргентинцы. То есть вот мы до этого разговаривали с Ильей, и он сказал, что его хозяин сам ему так предложил, чтобы не повышать. Но здесь просто интересный частный случай. Я забыл сказать, что 310 тысяч песо плюс 10% комиссия агентства. Каждый раз. Каждый раз, да. Каждый раз она точно уточнила, что это постоянно будет. Окей, вы сейчас живете в временном жилье, но я думаю, вы же понимаете, что вы пользуетесь тем, что вам предоставили там мебель, технику и все остальное, и вы за это тоже платите. И я думаю, что ты уже сам давно посчитал разницу с тем, если найти, например, жилье на длительный срок, и какой у вас план вообще есть на этот счет? Смотри, я все интересные варианты жилья заносил в Excel-ку, расписывал, естественно, план затрат на год, что придется сразу заплатить. То есть я 2 вещи смотрел. Цена входа в это жилье, да, сколько я сейчас должен разово отдать там, $1000 либо $7000. И смотрел, сколько мне выйдет жилье за год и за 2. И, как ни странно, это жилье самое качественное, которое я видел, которое мы смотрели. И, как ни странно, оно оказалось самым дешевым по году, несмотря на то, что там уже есть мебель, бассейн и так далее. И при этом там был дешевый вход. Мне не пришлось много денег тратить. То есть я заплатил за месяц вперед, я заплатил за 3 месяца 10% комиссию и сам депозит $500. Слушай, ну вот отлично, это очень хороший пример того, что нужно всегда считать, потому что такого общего правила тут трудно вывести. Вот, пожалуйста, частный случай, все зависит от владельца. Если действительно дом достойный по всем параметрам, то вполне можно себе выбрать такой вариант, зато ты избавлен от заморочек с поиском там, техники, мебели, потом перевозом всего этого. Вы сейчас налегке, если даже находите какой-то другой вариант, просто берете и уезжаете туда. Совершенно верно, да. И вот мой рекомендацион — сделать такую табличку, не полениться, считать, потому что, несмотря на то, что мы десятки объектов посмотрели, смотрим дом, там называют цену за месяц. А такие: блин, дороговато. Я заношу в табличку, нет, дешевле, чем вчерашний. Хотя вчерашний казалось, ну, есть первое ощущение, когда ты смотришь на цифры, да, и кажется, вот там мебель надо купить. В общем, они часто неверны, эти ощущения. И то, что кажется дорого, либо оно так же, как и предыдущий объект, либо даже дешевле. И этот дом тоже показался сначала там дороговато,
А потом по табличке он вышел самый-самый дешевый. То есть считать надо, внимательно циферки смотреть, а не только ощущение первое. Хорошо, скажи, пожалуйста, сколько безопасно выходить за пределы этой территории, скажем, вечером прогуляться, и также вопрос транспортной доступности? Да, это закрытый поселок, там дети ходят от 5 лет, гуляют самостоятельно в одиночку. В округе тоже много таких вот так называемых закрытых барио. И мы, когда выехали первый раз смотреть, выезжаем за кольцевую дорогу, и мы увидели о том, что здесь вот какой-то вот комфорт, спокойствие, много леса, один закрытый поселок, второй, третий, четвертый. То есть сразу поняли, что здесь вот за городом жизнь спокойная, комфортная, и с точки зрения безопасности нет никаких вопросов. Хорошо, по транспорту. И вот тут вопрос еще инфраструктуры. То есть, транспорт и инфраструктура это как бы такой неразрывный, потому что 3 детей это сразу же вопрос школы или детского садика. Как это решается? На такси все время ездим. Такси стоит недорого совсем. Школы мы смотрели и бесплатные, и платные. Но изначально мы, конечно, пытались двух зайцев убить, чтобы и качественное жилье, и рядом была школа. Потом перешли к нападению на одного зверя. Сначала решим с жильем, а там что-то будем думать со школой. Но вот мы выбрали жилье. В следующий месяц мы искали школы. Написали в десятки школ, и платные, и бесплатные. Бесплатные там нам не понравились, по контингенту. То есть там совсем такие простенькие школы, рядышком с бесплатными школами, очень такие бедненькие районы. И как-то туда не захотелось. При этом большинство платных школ нам отказывало, потому что нет мест. Нет мест, либо они не отвечали. Вот. В итоге нам повезло, нашлась школа в 5 минутах от нашего поселка. В 5 минутах езды или ходьбы? 5 минут езды, да. 5 минут езды, но при этом там можно ездить на велосипедах. И в округе было несколько школ, то есть когда мы смотрели жилье, мы понимали, что, наверное, в одну из 4 школ мы попадем платную, и можно будет ехать там на велосипеде в рамках 10-15 минут. Наоборот, с утра развеялся, да, если только дождик. Но так и вышло. Дети пошли в одну школу, которая находится в 5 минутах езды. Есть автобусик, который детей забирает, который из дома забирает, привозит обратно. Вот это транспорт и эсколяр, который, да? Автобус школьный. В нашем случае этот автобус забирает детей только из школы, потому что на утро в этом автобусе нет мест. Не знаю, почему обратно меньше, но, в общем, такая ситуация. И для того, чтобы детей в школу возить утром, я просто нанял отдельного водителя частного, который приезжает, забирает. Я вместе с ними еду, либо там супруга. Отвозим детей, и он нас возвращает в наш дом. А в город, если, допустим, вопрос медицины, доводилось ли вам обращаться, и если да, то куда? Нет, слава богу, по медицине обращаться не доводилось. Мы как приехали в Аргентину, все перестали резко болеть. 4 месяца мы здесь находимся. Но, правда, вот сейчас пошли в школу, и мелкая оттуда притащила уже что-то. Но 2-3 дня, и все, и прошла температура небольшая, то есть мы даже никуда не обращались. По поводу доступности транспортной, значит, в магазины мы в крупные, в торговые, в гипермаркеты ездим раз в неделю, берем такси. Это до гипермаркета примерно 800-1000 песо. И, в общем, мы не заморачиваемся. Я Uber вызываю, через 10 минут стабильно он приезжает. Максимум 15 – это редкость. То есть я знаю, что вызвать Uber, 10 минут не подождать. Едем, забираем. Все. Если куда-то в город тоже, до центра города-то, 1200 песо. И в среднем 15 минут ехать. Я не испытываю проблем, хотя была такая опаска, да, что без машины будет сложно жить за городом. Но мы рискнули, и оказывается еще проще, чем с машиной. На самом деле, да, и на первых порах мы точно так же думали, что машина в принципе даже не нужна при таких ценах на такси. Да. Потом, когда уже просто захочется куда-то выехать самостоятельно и иметь большую независимость от такси, от того, что к тебе приедет и когда приедет, ты уже так или иначе, это вопрос времени всего лишь. Вы здесь, получается, только 2 месяца, то есть у вас еще время идет осмотреться, так что отлично. Большое спасибо, что ответил на вопросы. Пожалуйста. И если есть у тебя еще какое-то напутствие для тех людей, которые сомневаются и боятся каких-то подводных камней, о которых они могут не знать, что бы ты мог сказать здесь? Таких камней, которые вы не обойдете и не перепрыгнете, здесь точно нет. Поэтому смело можно ехать. С медициной, насколько я знаю, то есть все в порядке здесь. В школах вообще замечательно. То есть, да, есть переживания у многих мамочек, а как здесь учиться, а как дети будут без языка. Дети в течение 2 месяцев, 3 месяцев по практике начинают нормально общаться. Вот мы сейчас пришли в школу, мы первые русские в этой школе.
На нас там, на наших детей, как на инопланетян все смотрят, встречали, как звезд каких-то, знаешь. То есть внимание очень большое, все дружелюбные. В школах, что учителя, что директор, что вообще все дети, они все такие транкило, расслабленные, спокойные, доброжелательные. Все вопросы очень легко решаются. Поэтому какие напутствия, я не знаю. Если чувствуется сердцем, вот как я почувствовал душой, что вот надо ехать в Аргентину. Я ее особо долго не выбирал, она мне сама, это как-то в отдельном, может быть, интервью расскажу. Сама мне упала в ноутбук случайно, и я почувствовал через 15 минут просмотра пару роликов, по-моему, один из них тоже был с тобой. Я думаю, я там, скорее всего, буду, вот, надо туда ехать. И через 2 месяца мы оказались в Аргентине уже здесь. Не жалеешь нисколечко, да? Не-не-не, ни в коем случае здесь. Хорошо, спокойно. Я вот пытаюсь тоже перестроиться на аргентинский такой лайтовый уровень жизни, где больше жизни, больше кайфа, отдыха И меньше впахивания. да, и немножко поработать, скажем так. Это здорово. Ну что ж, я желаю вам удачи. Если нужно будет что-то, пожалуйста, всегда доступна наша группа в Телеграме. Там прям тонны какой-то информации живой, как раз люди делятся. И мы тоже с радостью поможем. Спасибо. Большое спасибо тебе. Да, я тоже всегда на связи. С удовольствием помогу, чем смогу. Даже не знаю чем, но обязательно помогу. Для всех, кого интересует переезд в Аргентину и конкретно в Кордобу, существует наша русскоязычная группа в Telegram, где сейчас состоит уже более 1700 пользователей. Там вы сможете найти множество полезной информации в виде закрепленных сообщений, а также обсуждения по различным тематикам. Информация там структурирована, и работать с ней довольно-таки легко. Однако, если вы цените свое время, мы предлагаем вам услугу консультаций по переезду в Аргентину и по жизни в ней. Все контакты и ссылки будут в описании. Что ж, кажется, пришла пора рассказать вам о тонкостях долгосрочной аренды и покупки жилья в Аргентине. Только похоже, что мы уже слегка выбились за тайминг 50 минут, поэтому оставим это для следующей недели. А с вас в комментариях к этому выпуску дополнительные вопросы по теме следующего. До новых встреч, пока!